Вон бездельники мои. Даже не думают выходить сегодня. Тулан, пошли вон. А, пошли. Пошли давай. Ой, вы нагадили тут. Канле. Давай, вышли. Выходи строиться. Тулан. Выходи строиться. Пошли, пошли, пошли. На охоту надо, а они спят еще. Пошли, айда. Короче, выдвигаемся. Лениво сегодня они ходят. Устали вчера, видно. Ну давай, пошли. С непривычки набегали вчера. Мам. Вон, ребята, рябчик сидит. Он не фокусируется, там ветки мешают. Оглядывается. Ну, штук 3, наверное, или 4. Вот. Что мы сейчас идем, я видел. Этот сидит прямо над головой. Вон он. Ну, ветки мешают у елки. Вот отсюда более-менее видно. Самец сидит вон. Вот это самец. Не пугается. Гребешок там у него. Или на голове. Козырек, гребешок. Пускай сидит. Так, идем дальше мы. Перекур, ребят. Первый перекур у меня. Вдоль реки мы прошли где-то 2,5 километра, наверное. И сейчас я буду идти вот по такой, я не знаю, как назвать это. Прям туда лезть не хочется, а надо. Вот моя в прошлом походе я здесь оставлял эту палку. Утро сегодня какое-то, я не понимаю, что. Или давит погода, как-то настроение не очень. Съемку начинал возле избы, там что-то с картой памяти, ошибки, я не знаю, что случилось. Дальше пошли к речке, перешли на лодке речку. Стал высаживаться. Одной ногой встал на берег, а другая нога в лодке оставалась. И лодка ушла. Я, короче, шпагат такой сделал, чуть не упал в воду. Опрокинулся и на винтовку. Будем надеяться, что ничего с ним не случилось. Так, хруста никакого я не услышал. Ну, по поводу этого оптического прицела. Что ты будешь делать, думаю, Весь в грязи, там оптический прицел. Еле удержал лодку и сам не блюхнулся чуть в воду. Пришлось бы обратно идти домой. Ну, в избушку. Там не утонул, конечно, но все, промочился бы капитально, потому что одна нога у меня ушла в воду, где-то выше колена, но я успел опрокинуться на берег. И веслом я как-то удержал лодку вот в таком положении. Вот представляете, я лежу на винтовке, рябчик, на винтовке. Одна нога в воде, другой рукой держу лодку. Это со стороны надо снимать такие моменты. Ты грех. Ай-яй-яй. Вот так. Ну, немножко поболтал. Немножко хоть... Ну, я не знаю. Немножко. Вот это немножко мне ждет. Где-то 1,5-2 километра. Прям кошмар. Но зато там надежда какая-то есть, что будет какая-то крупная дичь. Ради этого я туда и тащусь. Через эту болотень. Не просто болотень, а ужасно. Валежники. Земля какая-то мягкая, проваливаешься. Ну, это и есть охота, азарт. По-другому как назовешь. Надо идти искать дичь
сама не прилетит к тебе, надо его искать. Вчера сколько ходили, я сегодня тоже уставший, вот хожу, иду. Везде мышцы усталые, как его, затянуты все. Ну, приятная усталость, можно сказать. Плечи устали от винтовки, от рюкзака. Ну ладно, сейчас в эту сторону еще сегодня сходим и еще шабаш. Больше уже сюда не приду до снега, а уже будет снегопад. Где-то в начале ноября, может, будет очередной поход. А сейчас уже завершая заключительные дни сегодня, завтра, а там будем думать, что дальше делать. Ладно, пойдем дальше, короче. Собаки вон чистят себе. Тулана раза два, наверное, видел. Все время где-то, ну и не видно его. Все время один где-то бродит. Вот так. Вылез на вырубку. Очень медленно, спокойно иду. Пока никого не видели. Не знаю, кто-то здесь есть, нету сегодня. Погода вроде ништяковская. Выглядывало солнце. И ветра нету. Вроде никого. Не трещит нигде никто. Вторая вырубка. Пни еще видны. Но никакие. Ну, сейчас у меня планы. Иду на север. Строго на север. Где-то полукругом также буду. Где-то круг у меня. Ну, часа на 4 получится, наверное, по времени. Вот такой кружок планируется. Потом круг сделаю и примерно вот тут где-то метров 400, наверное, выйду. И потом снова такой зигзагом пойду и на просеку буду спускаться по просеке, потому что не хочу я возле реки больше идти сегодня. И через это болото. И нам по пути еще немало придется еще бродить по таким местам. Ну, вдоволь нагуляю сегодня. И что в эту сторону мне больше не думаю, что мне надо сходить, там посмотреть. В данный момент, сколько я вот сейчас иду, ну уже чай пили. Ничего уже не стал я снимать. Чай попили. Пока ничего я не видел. Между прочим, только рябчики. А рябчики появились. Сегодня уже с десяток, наверное, я видел. И по 3, по 4 штуки. Такие маленькие стайки, но рябчиков больше встречалось, чем до этих, до сегодняшнего дня. Так вот. Но место идеальное, конечно, для буровой дичи тут. Возле болота сейчас пойдем. Обычно до хрена тут бывает таких. Ну, это брусники. Вот так. Ну, ребят, пока снимать ничего интересного тут. До этого момента вообще ничего не было. И, конечно же, когда будет какой-то взлет, обязательно расскажу. Если будет возможно, покажу. Старая площадка. Опа.
Так. Так. Ясно. Пока без навигатора иду. Там на переход ручей. Лодка спускается. Дятлы. Иду между двух болот. Тут справа не так большое болото, а там уже слева, там слева вот вчерашнее болото, где видел косачей, показывал, глухаря подстрелили. Ну, примерно в эту сторону вчера они прилетели, косачи. Но пока тишина и собаки вообще вяло себя ведут возле меня. Сколько уже сегодня идем, птицы нету. В этой стороне вообще пустота. В прошлом году здесь одного глухаря видели, гонялись за ним. Что-то тоже пытался его заснять, но так и перехитрил он меня как-то вот. Раза 3 садился, но так и не получилось подстрелить. А в этом году тишина. Ну, здесь, как мы видим, сосновый лес. Чисто сосна тут. Ну, возможно, встретить косачей. Надеялся, что здесь будут они. И зимой я проходил там, но только вот чуть стороной. Где-то, ну, с полкилометра, наверное, стороной прошел. Там лунки видел и косачи прилетели. Но та же самая, наверное, партия была, что и сейчас вот вчера видели. В этом году только их больше, между прочим. Зимой штук 7, наверное, было. А сейчас на болоте штук 15 было. И в лесу еще там вторая партия. Тоже примерно десяток было. Ну, прибавилось. Болтаю, иду, ребят. А что, я что мог, как бы экономил батарею для, может, что-то заснять. А сейчас, я думаю, поснимаю. Сейчас сидели, тоже пообедали. Банку каши тоже брал сейчас. Оказывается, я вчера этикетку не прочитал, а она йошкар-олинская консервы. Консервы Йошкар-Ола. Между прочим, ну, неплохие оказались. Так. Навигатор уже доставал тоже. Там путался, пока ходил. Там лесопонтовской вырубкой старые, непонятно. Ну, без навигатора никак. И насчет консервов. Подписчики тоже советовали мне попробовать йошкар-олинский тушенку, но я еще не пробовал. Вот сейчас две банки каши было у меня. Одна гречневая, вторая вчера рисовая. Ну, понравилось нормально. И даже мясо там есть. Вот так. Пустота. Вчера веселее было как-то. Вчера и взлеты были, там кополухи туда-сюда. Сегодня уже совсем другой день. Так надеялся я здесь встретить все так этих косачей. Так, крупной дичи мало тут водится. Тулан смотрит. Вверх на деревья что-то. Вчера также он смотрел, но не лаял. Оказывается, косач там сидел. Внимания не обращаю на на дерево.
Он там такой пруток, где если гуси, ну здесь при гусиных перелетах, возможно, они садятся тоже, но очень большое болото здесь. И вчера вот одна партия только пролетела, слышал, и все, тишина. Как-то я тоже мечтал тут, тоже думаю, маленькую избушку поставить. Ну это мечты, так, желания особого никакого не было. А так мечтаю, вот поставить бы на этот бугорок избушку и ходить на болото там гусей стрелять. Сколько, если подумать, сколько волокиты, изба, стройка избы, вещи таскать туда-сюда. А гусей-то нету. Летят, масса где-то пролетает стороной даже. Я уже не раз говорил, что осенняя охота на уток это так себе. Стороной летят они. Очень мало их осенью, а весной уже да, весной они утки есть, можно настрелять. Через нас они летят. Нормально можно поохотиться при желании. А осенью, вот за всю осень, вот сейчас жене позвонил даже позавчера, или да, позавчера получается. И там она сказала 7-е, 8-е, вот эти числа, очень много стрельбы было. Ну, от Челгада недалеко вот так стреляли. Значит, хороший перелет тоже вот был. А я 4 раза выходил по утрам. И тишина. Это дело мне очень быстро надоедает. И что мне не нравится, я этим не очень-то и занимаюсь. Этой охотой вообще не уток. А так бродить люблю с ружьем. Вот так. Ну, здесь даже и видно, птицы и вообще не было, потому что собаки, тишина. Медведь ворошил тут. А так красивое место. Сосны крупные тут. Лес хороший. Вон, гуляет. Вот это уже как бы какой-то знак дает. Ладно, сейчас я еще вон туда схожу, гляну эту опушку и потом уже на просеку буду выходить. Буду сворачивать в сторону избы. Ох, как хорошо гуляет. Чувствует. Сидим, отдыхаем, ребят. Собаки себя приводят в порядок. Тулан сухой. Айда. Айда, вся сырая. Да, сегодня без выстрела, походу, у нас. Основное прошли, вот это была тень. Сейчас еще где-то, я не знаю сколько, пойду вот по такому лесу, потом опять болотень будет, потом опять такой лес, потом опять болотень и изба. Ну, уже время, наверное, время получается 12 часов 15 минут. 6 часов пути уже. 6 часов пути. Скажем, 2 километра в час, если пройти. Но примерно 12 километров мы уже прошли сегодня. И до избы еще километра, так, примерно 4 получается. По прямой, конечно, ближе, но напрямик тут точно не пройти. Я буду зигзагом идти, выбирая место, где лучше пройти. Вот так.
Так, сейчас еще 5 минут перекур и дальше. Спать захотелось что-то мне. Тулан кого-то облаивает. Идем вот по такому еловому лесу, ельник. Здесь явно белку или куницу тут ловят. Недалеко и по пути посмотрим. И вообще перестал. Не облаивает еще. Сосняк там. Чего он молчит? Следы вообще. Вообще замолк. Не вижу собак. Ушел уже. Непонятно, кого он лаял, где лаял. Например, примерно вот тут он был. Подожди. Да. Думал, там белка. Ветка шевельнулась. Ладно, идем дальше, короче. Фиг знает, кого там он лаял. Густая чаща тут. Он ходит. Еще дальше, оказывается. Явно тут не боровая. Если птица была давно бы, то я да уже кружила. Хотя бы посмотреть там, кто был, белка или куница. Фу, вот и жара у нас. Явно потеплело на улице. Что-то мне жарко становится. Октябрьский боровик, ребят. Вон он, ой, блин. Как всегда, что в августе, что в сентябре, что в октябре дырявые, но это после заморозка они уже еще. Один гриб такой тут, оказывается, был. Вот такой сосняк.